Всем привет, дорогие друзья! Вы на канале Спорт с Вадимом. Мы с вами продолжаем рубрику «Легенды спорта и боевых искусств». В сегодняшнем выпуске мы поговорим о Чой Хон Хи. Погнали! Чой Хон Хи – мастер карате и создатель нового корейского боевого искусства тхэквондо, основатель спортивного тхэквондо и Международной федерации тхэквондо, или же ITF. Чой Хон Хи родился 9 ноября 1918 года в Хатэ. Его детство и юность пришлись на тот период, когда Корея была оккупирована Японией. Чой Хон Хи в юности изучал сёдокан карате и после усердных тренировок стал обладателем черного пояса 10-го дана. Активно участвовал в национально-освободительном движении корейских студентов, за что провел несколько лет в японских тюрьмах и был освобожден лишь после капитуляции Японии во Второй мировой войне в 1945 году. В 1946 году он поступил на службу в только что созданную корейскую армию инструктором по карате. Обучая солдат приемам карате, Чой Хон Хи постоянно совершенствовал методику занятий, да и сами приемы. В результате этих экспериментов в течение последующих 10 лет он создал фактически новое боевое искусство, которое было названо тхэквондо. Благодаря своим заслугам Чой Хон Хи достаточно быстро дослужился до звания генерала. Вот как он сам описывал свое дело. К концу 1954 года я почти закончил разработку нового корейского боевого искусства, а 11 апреля 1955 года дал ему имя тхэквондо. На духовном уровне тхэквондо ITF выросла из традиций этических и моральных принципов восточной и, конечно же, моей собственной философии. Следующим этапом в деятельности Чой Хон Хи стало распространение нового вида боевого искусства, как спортивного вида. В 1959 году основатель тхэквондо вместе с группой корейских военнослужащих впервые продемонстрировал его за рубежом, на Тайване и во Вьетнаме. Его мечтой было распространение тхэквондо по всему миру. В этом он видел торжество достижений многовековой корейской цивилизации. В 1961 году он создал и возглавил Федерацию тхэквондо Южной Кореи. А еще спустя 5 лет, в 1966 году, стараниями Чой Хон Хи была создана Международная федерация тхэквондо, и он стал ее первым президентом. Первоначально штаб-квартира ITF располагалась в столице Южной Кореи, Сеуле. Однако в 1972 году южнокорейский генерал Чой Хон Хи по политическим мотивам был вынужден покинуть страну и поселиться в Канаде. Вместе с ним в Торонто переместилась и штаб-квартира ITF. К несчастью генерала, Южнокорейская федерация тхэквондо, основателем которой он являлся, вышла из Международной федерации. А позже в Сеуле была создана новая Всемирная федерация тхэквондо, прямой конкурент ITF. Однако авторитет Чой Хон Хи в мире тхэквондо был настолько высок, что ITF продолжила пополняться новыми членами. Существует мнение, что большую финансовую поддержку ITF и лично Чой Хон Хи оказывало правительство
Северной Кореи в пику южному соседу. Спустя значительное время штаб-квартира IDF переехала из Торонто в Вену, где и располагается до настоящего времени. В последние годы жизни Чой Хон Хи развернулась борьба за его историческое наследие. Руководство IDF. Примерно за год до смерти случился конфликт между ним и его сыном, 45-летним Чой Чун Хва, который, по мнению некоторых свидетелей событий, надеялся стать преемником отца на посту президента IDF, но поторопил события и был изгнан генералом из Федерации. Основатель тхэквондо умер в Пхеньяне 15 июня 2002 года на 83 году жизни. Утверждается, что перед смертью Чой Хон Хи назвал своим преемником на посту руководителя IDF профессора Чанг Унга, который позже и был избран новым президентом Федерации. У меня на этом все. Если вам понравилось это видео, подписывайтесь на мой канал и группу ВКонтакте. Ставьте лайки, пишите в комментариях, а также нажимайте на колокольчик, чтобы не пропустить новые видео. С вами был канал Спорт с Вадимом. Всем пока!